из логова Змиева, из города Киева, я взял не жену, а колдунью, а думал забавницу, гадал своенравницу, веселую птицу певунью. Покликаешь, морщица, обнимешь, топорщица, а выйдет луна, затомится и смотрит и стонет, как будто хоронит кого-то и хочет топиться. Твержу ей, крещеному, с тобой помудреному возиться теперь мне не впору. Снеси-ка истому ты в днепровские омуты на грешную лысую гору. Молчит, ежится, и все ей не можется. Мне жалко ее виноватую, как птицу подбитую, березу подрытую над участью Богом заклятую.